на конкурс «Дети читают стихи». Меня зовут Банникова Вероника, мне 9 лет, я живу в городе Йошкар-Ола. Мой стих называется «Великая война», автор Ващенко. Была война в 40-х, там насмерть драли за свободу, за то, чтоб не было невзгоды, за то, чтоб не было войны. На минах танки подрывались, солдаты насмерть там сражались, и 18 лет свои за нас отдали, жизнь они. То, что случилось, не забудем, и до конца мы помнить будем про подвиг тот в 40-х, про тех, кого уж нет в живых.